такой мешок. И всем привет, мои девчоночки. Одна. И сегодня мы играем 99 ночей в лесу. И со мной моя любимая сестра Садия Роблокс. Скажи привет. Всем привет. А ты свое приветствие придумала, Садия? Еще нет пока что. Мой классный, да? Как это какой-то? Ну, мое приветствие классно. Должен быть. Все, моя закончила. Тогда я вот сюда вот покладу. О, смотри. Да, все равно поставь вот сюда, они будут нам нужны. Давай. Вот видишь уже. Давай на ночь еду соберем. Давай. Я пока что для костра ты еду, а я для костра вот эти штучки буду. Морковку, если что, не бери, оно мало приносит силы, окей? Морковку не бери. Хорошо. Бинго, сразу 2. Не нужно Почему тут кто-то? Уголь. Кроличья нога, ура! Ты возьми, мне она нужна. Ты смотри, Румайса. Майса. Что? Я костер на каком? Короче, я костер. Это... Что? Да, делай. И вот все прям не потрать. Здесь нам тоже нужно, чтобы они остались. Но все не бери. И уголь тоже не бери. Уголь нам будет ночью нужен. Мне просто нравится 99 ночей и просто вырасти сад. Мне нравится 99 ночей в лесу вообще. Бомбочка. Ой! Мне вчера... У меня есть вот эти вот еда. Ребятки, что мне шапку не берет? Садия Роблокс, к сожалению, вышла. И я играю теперь с Перри Эрдекс. Так, рубим деревко. Так. Ах, это же мои. Я их делала. А ты иди другие делай. Так, рубим. Так.
ребятки, костер почти потушен. Я знаю. Блин.
Да блин, бросила. Короче, заново давай будем играть. Но это точно будем играть. Да, никаких звонков больше бросать. Поняла. Если трубка бросится, то знаешь, что мы будем делать? Просто по чату будем делать. Идем. Заново Я позвонить. создала. Два. Все. Если трубка бросится, по чату я Я напишу, открою. и все. Ребятки, сейчас я буду палить лицо. Япон. Так, я едой буду заниматься. Идем сюда, маленький зайчонок. Можешь мне принести фонарик? Мешок засунуть? Так, уже смотри, когда мы несколько дней пройдем, тогда откроется этот дом Румайса. Бля. Пока что он не откроется. Магазин. Эти зайчоночки наши любимые. Почти зайчиков вообще нету. Я пойду волков. Да блин, где дрова? Волки, когда мы 1 или 2 дня проживем, выйдут. И вот этот вот домик тоже. Майса, огонь потушен. Нам нужен... Я сейчас дерево нашла. Сейчас я... Вот, я сделала все. Ой. Ладно, пусть стоят, ладно. Я еще дрова. Все, Румайса, мы можем фонарики взять. Пойдем, где этот домик у нас был? Где ты? Идем. Где-то здесь. Я Где-то здесь. Да, вот я. Иди, я ищу домик-то. Ладно, потом получим. Бинго. Кролик убежал. Я подумала, там дерево есть. Я подумала, что это олень. Он очень... Это дерево похоже на олень, прям реально. Да. Огонь потушен. Я сейчас вот это... Там какой-то домик я нашла. Может, там что-то тоже есть? Давай я тебе помогу. Костер потушен. Почти. Да, сейчас. Магазин. Пойдем, тут какой-то домик есть. Или сейчас ночью будет, Роман. Сейчас ночью будет. Что в этом сундучке у нас есть? В этом сундучке. Иди сюда быстро. Я семена нашла. Иди. Я не понимаю, что ты сказала. Где? Сестренка. Давай покушаем. Все. Интересно. Давай. Мне она когда дали. Что дали? Дерг. Ну, бейджик. Ты когда... А где нашла ты? Что нашла? Блин, костер потушен. Не достала. О, саженцы. Как будто сажек. Два. Иди, давай, быстрее. Только, пожалуйста, не сдохни. Пожалуйста, я тебя умоляю. Не сдохни. Стараюсь не сдохнуть. Ну, наконец-то, утром, пока я была, я ничего не делала. Можно я поем, потому что... Где этот домик, который есть фонарики? Вон он, Румайса, пойдем за мной. Стой. Алло. Идем. Пасекинчиком будто. Потому что могу упасть. Ну там вроде бы много. О, взять. Возьми. Фонаричек. Взять, коня. Все, взяла.
Просто обычно вот так. Так, Румайса. Давай сначала кроличью Нам ногу нужно... принесем. Ты возьми, смотри, Потом ты возьми... шерсть получить. Я пока что костер буду. А ты найди кроличью ногу. Хорошо, костер делать. Иди сюда, я тебя убью, как олень. Только ты не дети. Я кроличью ногу нашла со второй попытки. Да блин. Румайса, что мне взять, хороший топор или хороший мешок? Ну, что ты хочешь взять? Я мешок возьму. А я тогда топор возьму. Румайса, мы можем 15 вещей в один мешок. Кроличью ногу нашла. Стой, мальчик. Бери топор. Ты топор взяла? Да. Молодец. Я взяла мешок, где можно 15 вещей. Нам нужен волк шкурасы. Ну, уже почти ночь, я чувствую это. Я тоже. Я могу 15 вещей, 15 еды, 15... О, вообще. Ой, мало зарядки, прям реально. Сколько? Нам надо вот это вот... Что, кстати, на зарядку. Забираешь на зарядки больше для джьок, судья. Так, я там я принесу. Морсель. Я тоже уже поесть. Тут рядом, оказывается, на барыке. Что ты Зайчик, я... уже ночь? Румайсо, мясо. Пойдем со мной, Там волк. Марсель. Идем волка убьем. Пойдем. Где? Блин, Ночь приближается, там. Румайсо. Давай хотя бы приносим дрова. Пока ночь.
говори.